and the fire is so delightful. And since there's no place to go, let us know, let us know, let us know. You don't show signs of stopping, and I brought some corns for popping. Lights are turning way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, oh, I hate going out of this door. But if you really hold me tight, yeah, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Come on now! Sitting by the fire, it's cozy glow. He don't care about the cold and the winds that blow. He just says, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow again. He goes to store. Why should he worry when he's nice and warm? His gal by his side and the lights turn low. He just says, let it snow, let it snow. 'Cause I don't care. Outside is frightful, but the fire's delightful. And since there's no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corns for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, oh, I hate going out of the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Фрэнк Синатра на сцене шоу «Точь-в-точь». Это произведение записал Фрэнк Синатра в 1950 году. Он был не первым исполнителем, но именно его версия обрела статус культовой и стала настоящим символом Рождества. Но, кстати, написана она была в середине июля в жаркой Калифорнии. Вот так авторы произведения решили немножечко охладиться и подарили нам настоящий шедевр. Итак, смотри, тянут руки. Лес рук, как говорили в школе. Лес рук. Ladies first. Я хочу выйти. Ladies first, говорит физрук. Как бы у нас тут любят мои коллеги выражать свои эмоции, мысли четверостишиями. Вот я хотела бы сказать так. Из-за океана, леса и гор к нам приехал юноша Евгений Гор. Евгений Гор. Спасибо огромное. Как же тебе это все идет, Женя? Женечка, я могу сказать, что Фрэнка Синатра невозможно подделать. У него такой тембр невероятный, который всегда узнаваем, который бежит впереди него. Но вот это вот кошачью пластику, такую вольготность на сцене, вот эта вот небрежность на грани пофигизма, при этом отточенность движений. Жень, тебе это удалось передать. Хотелось танцевать вместе с тобой. На сим заканчиваю, просто ставлю 5. Спасибо. Смотри, члены начинают говорить стихами. Хотелось тебе подпевать, я ставлю тебе 5. Так, ну, Вадим, давай. Это было точь-в-точь, это был Синатра. Мы этому по Станиславскому поверили, и поэтому я ставлю 5. Сергей. Я должен это сказать. До каких это, понимаешь, пор будет удивлять всех Егор? Я должен поставить это на нашем собрании. А он продолжает это делать. И вот несмотря на всю эту красоту прошлого века, на эту очаровательную буржуазную музыку, Женя выходит, делает все, несомненно, очень точно. Классно, классно. Я специально смотрел тебе в глаза, мне было очень важно. Вот эта бандитская суть того самого персонажа, который всегда скрывал ее. У него же холодные глаза.
и ты ни разу себя не выдал. Ты ни разу не улыбнулся глазами. Фрэнк Синатра всегда улыбается лицом. Улыбка, зубы, но глаза у него... Стальные и холодные. Американского империализма. Женя, тебе это удалось, на 6 баллов ставлю 5. Сережа, как бы тебе подошла трибуна, граненый стакан и графин с водой? Мне не хватает. Причем, Всё к этому идет, если Саша. можно, Я графин тоже не с обещаю, водой. да. И еще Михаил этот Сергеевич. ботинок. Ботинок, не тапок, а ботинок. Я тебе покажу Боярского, мать. Михаил Сергеевич, вам таким образом передали слово. Я должен сказать, что Евгений получал огромное удовольствие, когда находился на сцене. О, да, это правда. Он был в своей тарелке, он импровизировал, он замечательно двигался, он замечательно пел. Мы получили громадное удовольствие. Большое вам за это спасибо. И, конечно же, будем ждать ваших выступлений, а за сегодня 5. Спасибо большое. Это Евгений Гор в образе Фрэнка Синатра в шоу «Перевоплощение. Точь-точь».